Создай свою комнату мечты. Комната мечты. Мне не безразличен, но я не влюблена в тебя. Кровать. Я сегодня буду пьяным, буду грубияном. Всю ночь и до утра я буду чувствовать тебя. Шкаф. Глупенькая девочка, каждой своей клеточкой, как единорог, и еще верит в любовь. Кресло. Без боя тебе сдаться, вместо слов целоваться. Письменный стол. Уголок красоты. Детка, ты же знаешь, что случилось.